Мы не хотим ехать в деревню. Возмущенные крики брата и сестры были слышны на весь двор через открытое окно. Там нет нормального интернета, а через телефон все грузится еле-еле, рыдал Степка, сидя на полу возле своего рюкзака. Там даже телевизор черно-белый, вторила ему Светка, сидя на кровати и пиная ногой свой рюкзак. Она даже еще не начинала собираться. «За что вы нас так наказываете?» – страдальчески голосил Степка. «Что мы вам сделали плохого?» – жалобно произнесла Светка и уткнулась лицом в подушку. Две бабули, сидевшие на лавочке во дворе, удивленно переглянулись. «Что происходит?» – спросила тихонечко одна. «Скворцовы решили на выходные увезти детей в деревню», – ответила ей другая. «Они улетают в командировку в Москву, поэтому решили отправить детей к бабушке». «Вот современная молодежь пошла», – покачала головой первая. «Совсем не умеет отдыхать без всяких своих интернетов и телефонов. То ли дело было в нашей юности». «Да», – многозначительно согласилась с ней вторая. И обе бабули задумались, вспоминая свое детство, которое они провели в деревне. Светка сердито сидела на кровати и не переставала ворчать. «Что я там буду делать? Целых 2 дня. Я за это время сойду с ума. С кем мне там гулять? С курами, утками или козами? 2 дня. И я тоже не хочу», — авторитетно заявлял Степка. «Нечего нам, городским жителям, там делать». Мама с папой уже второй час слушали эту театральную постановку под названием «Я не поеду в деревню». Они переглянулись между собой и тяжело вздохнули. Папа присел на диван и посадил рядом с собой сына. «У нас нет другого варианта, Степан. С кем мы вас оставим здесь? Вы не можете остаться одни». «А почему бы нам не дать шанс?» – вызывающе спросила Светка. Она, наконец, оторвалась от подушки и уставилась на маму. Мама села рядом с ней, посмотрела в глаза дочери и произнесла: «Света, тебе 12, Степану 10. О чем вы говорите? Это очень неосмотрительно. За вами должны присматривать взрослые люди. А если с вами что-то случится? Мы с папой никогда себе этого не простим. Так что придется вам ехать, хотите вы этого или нет». «Будьте добры собрать свои рюкзаки», – спокойно произнес папа. «Через час выезжаем. Нам еще нужно успеть сегодня вернуться домой». Родители вышли из комнаты, оставив детей в грустном настроении. «Так нечестно. Маринка с родителями отправляется на сплав. Олька в поход, в горы. Ирка на пикник идут». Степка в ответ только вздохнул. Его друзья тоже рассказывали, что эти выходные они проведут незабываемо. Брат с сестрой сидели и печально смотрели на свои несобранные рюкзаки. Впервые Степка и Светка были солидарны друг с другом. «Мы приедем за вами ровно через 2 дня», — сказала мама, — «в воскресенье после обеда. А потом мы все вместе поедем на пикник», — добавил папа. «А теперь ведите себя хорошо и не расстраивайте бабушку и дедушку». Мама и папа расцеловали своих детей и передали их в заботливые руки. Дети стояли и грустно смотрели вслед уезжающей машине. «Заходите, внучата», — улыбнулась бабушка, открывая перед ними дверь калитки. «Я вам оладушек напекла, так что они еще горяченькие, с малиновым вареньицем. Это просто объедение». Дети взяли в руки свои рюкзаки и уныло поплелись вслед за бабушкой. Когда они зашли во двор, то они увидели перед собой дом. Он был деревянный, двухэтажный, с большими окнами. На каждом окне стояли горшочки с цветами. Крыша была покрыта коричневой черепицей, из трубы вился небольшой дымок. Маленький флюгер замер в ожидании ветра. Часть дома была обвита плющом, листья которого легонько трепетали на ветру. От этого создавалось впечатление, что дом живой. На крыльце дома стояло кресло, в котором дремал большой серый кот. Он лениво открыл один глаз, посмотрел на пришедших гостей и негромко муркнул. «А это наш кот Серый», — улыбнулась бабушка. «Он с вами так поздоровался. Не любит, когда его берут на руки, поэтому не советую к нему лезть. Захочет, сам придет к вам». Светка хмыкнула только на это. Дети уныло вошли в дом за бабушкой. Весь день они просидели в комнате. Степка играл в свою приставку, которую прихватил из дома. Светка прыгала по дому, стараясь поймать сеть интернета. Она облазила все углы, залезла на подоконник, даже на чердак не поленилась заглянуть, но все было бесполезно. Интернет грузил еле-еле как. Наконец Светка бросила бесплодные поиски и вернулась к брату. «Слушай, Степка, как мы тут все выходные будем?» Тот отложил приставку в сторону и пожал плечами.
Мы же не можем сбежать. Мы обещали папе с мамой. И бабушку с дедушкой не стоит расстраивать. Давай по очереди играть в приставку, а то мне ужасно скучно.